Buenas Уже noches, присоединился я уже прежде, estimados чем escuchantes, остальных, тогда los que nos ven. присоединяйтесь, Empezamos nuestra пожалуйста. charla. Le voy a agradecer mucho que alguien Мгм. encienda las cámaras porque siempre me hace Здравствуйте, уважаемые ilusión ver слушатели, a quién estoy hablando. зрители. Muchas gracias, Elena. А, Начинаем Da нашу un gusto лекцию. Я verte. буду очень признательна, Mm, если кто-то будет с включенным Nuestro видео, encuentro de потому что мне hoy es всегда sobre la obra de приятно Leonte видеть, y что Benoit. я La última рассказываю vez что-то hablamos слушателям, а не de su просто так. padre, el Вот, arquitecto поэтому, principal de Елена, Petrov, спасибо. Nicolai Benoit. Приятно вас Y видеть. este año celebramos dos Сегодняшняя aniversarios. наша встреча Nicolai посвящена cumple творчеству 210 Леонтия años y su hijo Николаевича Бенуа. Leonte, В que es прошлый el раз мы cuarto говорили hijo, о творчестве его отца, 165 главного años. архитектора Петергофа, Hoy Николая Леонтьевича. vamos a ver la obra de Так Leonte сложилось, что Benoit в con этом los году мы ejemplos празднуем de algunas два de sus юбилея. obras, Николаю Леонтьевичу 210 лет, а его сыну, unas pocas четвертому que se тоже pueden юбилей, abarcar en una charla 165 con лет. el tema de las tradiciones Поэтому y la innovación. сегодня мы посмотрим En los años на 2000 fue творчество un Леонтия Бенуа tema muy de на moda para примерах escribir некоторых tesis его работ, немногих, y un compañero mío которые можно incluso había охватить в рамках comenzado одной una лекции, tesis sobre на тему Leonti Benoit, традиции и новаторства. pero Надо todavía сказать, no lo ha что concluido. в 2000-х годах это была Y очень para mí este модная tema тема también fue для muy диссертации. atractivo. И один мой коллега даже начинал Por такую un диссертацию lado писать по veía Леонтию claras las Николаевичу, но tendencias, pero por пока что, к otro сожалению, lado, не cuando закончил ее. recolectaba todo el И material меня эта para тема una всегда charla o тоже una presentación, очень siempre занимала. resultaba mucho С más одной стороны, interesante que con obras aparte. Para reflexionar понятно, sobre todo esto, hoy какие vamos a tener un тенденции, experimento как en marco de трактовать una но с другой стороны, charla, когда ver un tema собираешь enorme в целостный материал в виде que презентации, в podría виде abarcar лекции, varias charlas. это всегда гораздо интереснее, Para гораздо los que me нагляднее, oyen por чем la на primera отдельных vez, voy a объектах об этом presentarme. Yo me llamo размышлять. Поэтому Evgenia сегодня у нас с вами Petrashein, такой soy эксперимент jefa del в programa рамках одной educativo лекции Diseño Ambiental рассмотреть en la такую огромную Universidad de тему, San которую, конечно Petersburgo. же, ну, ее хватило Soy бы на пленарную jefa лекцию, а гораздо del больше. patrimonio arquitectónico Вот. en el centro Для del тех, кто patrimonio первый раз arquitectónico de меня la слушает, universidad. я Estoy en la представлюсь. junta de Меня directores зовут de Евгения la Ивановна junta Петрашень, и я являюсь de руководителем образовательной arquitectos программы дизайна y среды trabajo ahí los temas del Санкт-Петербургского paisajismo, университета. porque esta unión Руковожу consiste de varios направлением consejos. архитектурное También наследие soy в arquitecta Центре сохранения jefe de la культурного наследия oficina Санкт-Петербургского Herederos de университета. Benoit. Являюсь He членом правления iniciado Санкт-Петербургского el союза proyecto архитекторов La Residencia и de Arte, представляю в Casa de нем Campo, Совет по Campo ландшафтной Benoit en Peterborough. архитектуре, Y este поскольку ciclo структура de Союза charlas es архитекторов de hecho состоит el из отдельных ciclo советов по de esta различным вопросам. residencia de arte, la Casa de Также я Campo являюсь de главным Benoit. архитектором Soy и también соучредителем архитектурного tataranieta бюро de Leonte «Основатели Benoit, Бенуа» и инициатором del que проекта vamos a «Дачный дом в hablar hoy. Петергофе. Los Арт-резиденция códigos, СПБГУ». si И ustedes вот этот toman la цикл foto, лекций, los van он a llevar объявлен a как la цикл лекций comunidad de арт-резиденции esta residencia de arte de la СПБГУ «Дачный universidad, дом». su canal en Telegram y Кроме su того, я grupo en являюсь VK. праправнучкой а, Por tanto, Леонтия suscríbanse al Николаевича canal de Бенуа, este о proyecto y котором conozcan сегодня мы nuestras и будем noticias y говорить. nuestros eventos. QR-коды, если вы их сфотографируете, El proyecto переведут está вас в dedicado a сообщество conservar la проекта casa de «Дачный Бенуа» campo в o la Петербурге dacha арт-резиденция de Benoit, СПБГУ, del que vamos a hablar hoy también. канал в Телеграме и группу Empecemos por la ВКонтакте. familia Вот, Benoit. поэтому подписывайтесь на La vez канал pasada проекта и узнавайте puse наши новости, следите за нашими la foto de la familia de событиями Louis Jules y ahora выпусками. la familia de su hijo, Вот. del que hablamos la vez pasada, Проект Nicolai Benoit. посвящен сохранению Esta es su дачи Бенуа, о familia. которой тоже сегодня пойдет речь. Y su cuarto hijo fue Итак, Leonti Benoit, начнем мы с семьи fue Бенуа. su segundo В hijo прошлый varón, раз por tanto на этом tenía месте dos была hermanas фотография mayores y семейная un hermano семья mayor y luego Бенуа, а también varios теперь hermanos. его сына, о котором мы говорили в прошлый La раз, esposa de Nicolai Benoit собственно, Николая Леонтьевича fue Бенуа. italiana Это por su его origen, семья Camila Cabos, сейчас в кадре. И cuyo abuelo четвертым había ребенком viajado a San был Petersburgo Леонтий Николаевич para Бенуа, второй сын, crear las значит, tramas две старшие rusas en la сестры ópera rusa. и Es una один historia брат у aparte него muy interesante. старший, и еще De несколько hecho, esta детей familia после него consiste de muchas появилось в familias семье. y por Супругой Николая tanto, de ahí Леонтьевича viene Бенуа su стала diversidad en el mundo del arte. итальянка по происхождению Камилла Nicolai Альбертовна Benoit es Кавос. un cuarto francés, un cuarto Дед, который alemán приехал в Петербург y для того, un чтобы
y una mitad создать italiano, pero fue un сюжетность arquitecto в ruso y así русской se опере. consideraba. Это отдельная интереснейшая No история. emigró ni Семья después de la состоит revolución, из estamos многих, на hablando самом de деле, León de семей, и Benoit, за счет y этого decía que cuando nuestra patria está представляет enferma такое tenemos que невероятное estar a su lado. многообразие в мире искусства. Era un hombre de Вот. familia И, соответственно, Леонтий Николаевич Бенуа на четверть француз, muy feliz на en su vida четверть familiar, немец и наполовину pero también en итальянец. su Русский trayectoria архитектор. arquitectónica Именно y de русским архитектором он profesor себя и y считал. de И надо сказать, что он не funcionario эмигрировал даже público. после революции, Los говоря, что testimonios de когда su наша éxito родина son больна, sus мы muchas должны оставаться с ней. condecoraciones. Fue académico de Вот. la arquitectura, miembro de la Он был Academia вообще de las очень Bellas семейный Artes, человек, tuvo varias órdenes al невероятно mérito, счастливый и в своей семейной жизни, и в extranjeras своей también. Y деятельности a и как través архитектор, и как преподаватель, и как en su общественный taller деятель. И, de la конечно, у Escuela Superior его de Artes adjunta a la Academia, успешности estuvieron свидетельствуют más de многочисленные награды, 200 которые здесь arquitectos y también перечислены, son и los nombres muy звание академик conocidos. архитектуры, действительно Se член Императорской manifestaron академии con художеств, это такие mucha очевидные вещи, ну и intensidad en la несколько historia de la орденов arquitectura, por ejemplo, а, Shusif, Schroeter, различных, Vasiliev están в том числе ahí, и en иностранные particular награды. И en la надо сказать, foto, что через его Tamañán, мастерскую el autor в Академии художеств, в del бывшем plano arquitectónico училище de при la Академии ciudad de художеств, Yerevan, прошло y более muchos 200 otros, Muts, архитекторов. Pokrovsky, И Rudnev, это те имена, которые тоже Chernyshov, мы очень хорошо знаем. una Они gran очень pléyade ярко проявились в de, истории una, de архитектуры. arquitectos, Среди toda них una и escuela. Щуко, El и taller de Щусев, и Benoit Шретер, и fue el Васильев. más Вот popular они, в en la частности, Academia de las представлены Bellas на Artes фотографии. И y архитектор es bien Таманян, obvio который por la cantidad является de estudiantes автором que tuvo en градостроительного comparación con los решения города talleres Еревана. vecinos. И многие другие. Это и Мунц, Покровский, Руднев, Leonti entró en la academia Черняхов. en В общем, огромная 1875 y плеяда, estudió настоящая архитектурная школа. Мастерская hasta Леонтия el Николаевича año Бенуа была самой 79, популярной o из sea, un архитектурных año antes мастерских del в plazo. Академии Estuvo художеств, 4 años en la что academia, очевидно по количеству студентов, que которые у них correspondería al grado de обучались hoy. в сравнении со Es un всеми resultado мастерскими. exclusivo para aquella época, excepcional, А, pasaba muy pocas veces, Значит, pero tenía вступил esa в Академию художеств oportunidad por Леонтий haber Николаевич obtenido la gran в medalla de oro 1875 por el году programa La и Casa de los учился, Inválidos para 1000 cabos y как вы видите, 50 да, он закончил в oficiales, 1879 году на que год estaba раньше predestinada a срока. То estudiantes есть de он cursos учился, собственно, superiores, pero 4 él se года. arriesgó То есть это как нынешний бакалавриат, но это исключительный результат в y те lo годы. terminó Это antes del plazo. Y terminó la редко carrera. происходило, но También была empezó a такая enseñar возможность, todavía en поскольку su он época de получил estudiante большую y золотую siguió медаль в enseñando 1879 году toda la vida. за программу «Инвалидный дом» на 1000 человек нижних Con чиновников и eso, 50 офицеров. Эта программа trabajó была activamente como arquitecto предусмотрена для práctico. более старших студентов, Se но он, conocen так сказать, 60 obras осмелился arquitectónicas ее de делать, él и y se conservan в unos результате 40. он и м, O sea, быстрее no срока окончил calculamos обучение. edificios apartes, sino Преподавать он complejos начал еще будучи arquitectónicos. Si hay un студентом complejo arquitectónico, es Академии una художеств unidad. и продолжал свою преподавательскую деятельность всю жизнь. El При objetivo этом он de и nuestra charla de hoy es ver активно работал как lo cual практик-архитектор. es Известно tradicional о en su obra y lo cual 60 его es innovación, архитектурных работах, из которых сохранилось 40 сооружений и архитектурных donde комплексов. dio vida o mantuvo Которые мы nuevas считаем не tradiciones отдельные дома, да, típicas precisamente para la несколько época de комплексов, он él. считается как Aquí единица. arriba То tengo есть una если считать cita в de штуках, su то получится alumno, еще больше. Arthur Grube, Вот. И de задачей su сегодняшней discurso dedicado нашей al встречи maestro póstumo, является вот ya, el рассмотрение discurso того, что же póstumo, у y нас dijo, в cada это época en общество la относится к arquitectura puede традиции, а что caracterizarse con является un nombre новацией, то есть de un где representante он, destacado. El final del siglo скажем pasado, так, el inicio должен del или siglo поддержал какие-то presente новые тенденции, corresponden por которые completo al nombre de характерны León именно Benoit. ¿Por qué для dijo así? его эпохи. Вот здесь Porque у la меня frontera de на los верхнем siglos слайда fue una цитата época de его transición, ученика Артура Александровича cuando Грубе las tradiciones из se его cuestionan,
речи Aparecen tendencias nuevas, no solamente en la совершенной arquitectura, por его supuesto, учителя уже pero la после его arquitectura смерти. es una especie del espejo de la И он época, сказал так, что en каждую el que se эпоху в refleja архитектуре можно y se характеризовать ve именем того или иного todo con lo выдающегося que vive la представителя. sociedad Конец прошлого и contemporánea. начало настоящего века Entonces, el характеризуются umbral de los siglos полностью именем XIX Иосифа y Николаевича XX Бенуа. son Почему же он так procesos сказал? sociales Ну вот importantísimos, el потому что desarrollo de la действительно рубеж medicina, веков– это такой ingeniería, переломный момент, когда construcción идет de los пересмотр materiales, etcétera, etcétera. традиций, появляются радикально новые тенденции. ¿Qué На самом деле, конечно, tradiciones не только в архитектуре, но se siguen архитектура– usando это en aquel momento? Por своеобразное ejemplo, es зеркало el эпохи, llamado в historicismo, котором отражается и que presenta los запечатлевается все, neoestilos. чем, собственно, живет общество в это время. Конечно, Es рубеж la веков continua popularidad 19 del gótico, 20 en это particular и del gótico серьезнейшие en социальные madera, процессы, это el невероятное развитие estilo медицинской Luis науки, XVI, una versión muy инженерно-технических различных interesante, направлений, una especie de конструктивных combinación материалов там, и так далее. de estilos franceses, И barroco, что же neobarroco из y традиций в этот neorrenacimiento, момент активно neoclasicismo, продолжает el использоваться? estilo románico y Это el так estilo называемое ruso направление историзма, empieza a которое utilizarse y представляет a нам renacer неостили. ya a mediados То del есть siglo это XIX, pero para los finales del продолжающаяся, siglo так сказать, популярность неоготики, в частности, деревянной adquiere готики. unos rasgos bien Появляется determinados такая вот интересная версия, как porque había стиль cambiado de Людовика varias XVI, direcciones a lo largo de los años precedentes correspondientes такой a diferentes своеобразный regiones del сплав país. стилей во Vemos французской такой motivos редакции. de diversas regiones Барокко и необарокко и interpretados, perdón, неоренессанс, dentro de los неоклассицизм, marcos del романский estilo стиль pseudo-ruso и o русский стиль neorruso, активно начинает que se llama de diferentes рос, он maneras. Es начинает un fenómeno возрождаться еще в complejo середине XIX y века, cada но arquitecto de aquella época к концу se XIX manifestó века de una manera он u otra en este estilo приобретает, porque ну, tenía mucha demanda определенные тоже a nivel черты, de поскольку русский стиль un за время своего формирования pedido перебрал de la тоже corte, por ejemplo, различные corte imperial. направления, которые Aquí tenemos в entonces разных la lista de регионах los estilos России tradicionales были que vamos a характерны. ver То con el есть ejemplo de la obra de Benoit мотивы y la из lista de разных las innovaciones. регионов встречаем ¿Qué в fue lo интерпретации nuevo que вот trajo этого, él? иногда его называют псевдорусский Primero, por стиль, иногда его supuesto, называют es la русский época стиль. ecléctica. Тоже достаточно сложное и многогранное явление. И Existe каждый una diferencia entre el historicismo y el архитектор estilo рубежа ecléctico, веков по-своему, в общем, porque как-то el проявлялся в этом historicismo стиле, поскольку supone он la был realización de un proyecto востребован на dentro de уровне uno de los высочайшего neoestilos y el заказа. То есть он был estilo ecléctico востребован supone заказчиками la Южного elección императорского двора. inteligente que combina los И, elementos de соответственно, varios estilos вот en список un традиционных edificio. стилей, которые мы Aparece también el посмотрим término на примере que творчества es el Леонтия Николаевича Бенуа, enciclopedismo и introducido список ya por los новаций. críticos del Что, siglo собственно говоря, XX. Varios нового такого arquitectos, он incluido привнес Leonte Benoit, вот в эти tradиции son историзма? llamados por Ну, nuestros во-первых, críticos конечно, конец arquitectos XIX века– это время enciclopedistas эклектики, и porque есть dominaban una gran ну, cantidad некоторая de разница да, estilos между историзмом и y эклектикой, los поскольку историзм combinaban de предполагает una manera muy compleja э, en comparación con sus реализацию contemporáneos. проекта Aquí в podemos, por одном ejemplo, из calcular неостилей, а 6 эклектика direcciones del подразумевает умный historicismo que выбор, utilizó Benoit, который позволяет сочетать o si ponemos различные más atención, элементы podremos различных стилей adicionar в algo одном и том же más, сооружении. И здесь появляется pero еще такой solamente he термин, tenido это, en конечно, cuenta уже lo más ввели его obvio. искусствоведы XX века, энциклопедизм. Entonces, То Leonte есть Benoit es un arquitecto несколько enciclopedista. архитекторов, в том числе Леонтий Николаевич El Бенуа, segundo punto en esta lista названы es el racionalismo y la modernidad. искусствоведами архитекторами-энциклопедистами, Conocemos поскольку они el осваивали modernismo большое como количество fenómeno de стилей los и principios сочетали del их siglo, наиболее, pero las primeras так сказать, manifestaciones сложным образом по aparecen todavía a сравнению с их finales del siglo современниками. То есть вот, XIX если даже просто пересчитать, вот у нас здесь 6 y Leonte Benoit направлений историзма, которыми активно no se пользовался Леонтий Николаевич identificaba para Бенуа. nada con ese На estilo, самом деле, если pero todavía посчитать vamos как-то a еще hablar de более ello. внимательно, наверное, можно еще что-то Y добавить. vamos a ver con los ejemplos de sus obras Ну, я que взяла то, este что estilo, por более supuesto, lo очевидно, había скажем так. influido y se manifestaba И вот en Леонтий esas Николаевич obras, считается таким dijera lo que dijera en энциклопедистским teoría. архитектором.
El racionalismo está А, relacionado con Второй que пункт в списке новаций– empieza a это dominar en la рационализм и arquitectura модерн. la idea de Ну, la о модерне función мы, конечно, y знаем, su prioridad что это sobre el тоже aspecto. явление вот начала 20 века. На самом деле Es его un proceso первые que se проявления, manifiesta они sobre todo con возникают los alumnos de еще Benoit en el siglo в конце XX, pero 19 века, ya en эти las obras тенденции. de И, строго leontinismo vemos las говоря, tendencias Леонтий Николаевич correspondientes. сам La себя к siguiente этому стилю innovación никак не son los относил, об этом мы тоже complejos поговорим еще. arquitectónicos de vivienda y el Но ajardinamiento. э, Esto fue также algo мы muy увидим на claro, примерах una innovación его muy clara. произведений, что, Los безусловно, conceptos de этот urbanismo стиль оказывал на nuevos него влияние que и introducía проявлялся в Leonti его Benoit. работах тоже, что бы он ни Le говорил gustaba об этом в mucho теории. las oportunidades de Рационализм связан с ingeniería, тем, las что oportunidades técnicas de в construcción, архитектуре utilizó начинает muchos materiales преобладать nuevos, идея tecnologías nuevas y entendía функции mucho над de eso. идеей внешнего облика. Además, И los это тоже temas de процесс, higiene, который ярко, saneamiento y la конечно, раскрылся medicina уже через его también учеников influenciaban в 20 la веке, arquitectura но y el уже в urbanismo работах y Леонтия Leonti Николаевича Бенуа Benoit мы видим эти тенденции. Следующая también инновация– это жилые aplicaba estos дома-комплексы conocimientos и en su озеленение trabajo y дворов. por Вот supuesto el это была estilo такая явная individual, совершенно es decir, la новация. salida de los grandes Ам, estilos, О ней мы тоже permitió a los поговорим. arquitectos Градостроительные концепции новые внедрял Леонтий autoexpresarse Николаевич. y el estilo ecléctico, Он el очень любил modernismo, daban инженерно-технические una и gran libertad конструктивные para eso. новые Y en las obras de возможности Benoit и vemos решения. que Leonti Активно Benoit применял новые se материалы, aprovechaba mucho технологии de esa libertad. и хорошо в этом разбирался. También podemos poner en esta Кроме lista того, как я уже сказала, в это время el hecho активно de развивалась que transformara гигиеническая el programa de медицинская enseñar a los наука, arquitectos en la Academia de и, Bellas соответственно, Artes. тоже она оказывала Inició la влияние на Sociedad de los Arquitectos Artistas, архитектуру и на градостроительство, и Леонтий Николаевич эти знания o тоже, sea, activizó очевидно, la acción воспринимал social и de los использовал в своей arquitectos. Es un работе. tema И, interesantísimo, pero безусловно, no авторский стиль. То podemos есть tocarlo mucho hoy, уход no от больших tendremos стилей tiempo. Sin позволил embargo, quería архитекторам, mencionarlo. ну, как сейчас принято Se говорить, conocen самовыражаться, bastantes да, obras de и Leonte Benoit, эклектика и 60 модерн давали proyectos для y se этого conservan очень большую 40. свободу. И, конечно, в работах Леонтия Vamos a Николаевича hablar Бенуа мы de, видим, por что он этой supuesto, de свободой menos hoy, pero охотно van a ser пользовался. muy representativas para Кроме того, к новациям valorar la можно отнести diversidad de то, la obra de что Leonte Benoit y el преобразовывая vínculo entre активно la программу tradición y la обучения innovación en архитекторов su в obra. Академии художеств, также он стал инициатором Empecemos con los возникновения motivos общества góticos. архитекторов-художников, то есть No es una elección такая casual, активизация es que произошла с его подачи Leonte социальной Benoit активности fue архитекторов, на самом деле, их muy influido, взаимодействие. Это por отдельная supuesto, por интереснейшая su тема. padre, Сегодня мы не сможем эти две y темы gracias al так ejemplo активно затронуть, paterno, но, tем не Leonti менее, я не могу о них eligió не su сказать. profesión. И, как я уже сказала, La obra значит, del padre известно formó sus достаточно много его gustos архитектурных y работ, luego fue 60 la base de la проектов и metodología 40 de сохранившихся сооружений. proyectos И y мы с вами construcciones. затронем сегодня, Entonces, la конечно, гораздо trayectoria меньше, но, profesional тем не de Leonti менее, они Benoit se будут parece достаточно bastante a la представительны trayectoria de для su того, padre. чтобы Es оценить bastante obvio cuando se разнообразие estudia su biografía, por tanto es творчества bastante Леонтия natural Николаевича que Бенуа los и вот эту motivos связь góticos между surjan ya традициями en sus и primeras новациями в его obras, творчестве. pero desgraciadamente los conocemos solamente Начнем por мы fuentes с готических escritas, мотивов. porque estos primeros trabajos no Это se не conservaron случайный y выбор. no podemos Дело в том, encontrar ni что imágenes de momento. на Леонтия El, Николаевича el Бенуа único огромное ejemplo del влияние, gótico de конечно, оказал madera en Leonti его Benoit отец. Собственно, es una obra bastante благодаря tardía de примеру él, es отца decir, la Леонтий dacha, la Бенуа casa de выбрал campo de профессию Petergó, архитектора. a la que Творчество de hecho его отца está dedicada способствовало la формированию его residencia de arte, вкуса este proyecto и universitario. в дальнейшем легло в основу Construyó методики este edificio en проектно-строительной деятельности 1892 para архитектора. su hermano Во Mijail, многом его, cuando ya era un так сказать, arquitecto путь maduro y de профессиональный prestigio. похож на путь его El отца. regreso al Это gótico при no изучении es биографии casual достаточно tampoco en очевидно. esta И construcción, поэтому pero aquí вполне es un естественно, gótico что мотивы готики transformado появились как раз a в través de разных su его estilo работах. individual Но, к y ya no сожалению, queda tanto del мы о них gótico знаем только propiamente из dicho, письменных como источников, por поскольку ejemplo эти incluso ранние en los работы не bosquejos del mismo сохранились, и edificio. найти
найти их Hay изображения más нам пока gótico en los не bosquejos que удается. en la construcción, de Поэтому hecho. единственным образцом деревянной готики в творчестве Entonces Леонтия aquí Николаевича podemos hablar Бенуа, del который estilo дошел propio до del нас, autor y vamos является a regresar его a este гораздо tema более todavía. поздняя работа, а именно дача Михаила Николаевича Бенуа в Петергофе, собственно, которой и посвящен наш проект Una fuente дача Бенуа в importante de Петергофе, la información арт-резиденция sobre СПБГУ. la obra de Leonti Benoit Эту дачу он построил в 1892 году для своего es брата su Михаила, libro Notas sobre будучи mis уже зрелым и actividades. Y состоявшимся ahí архитектором. recuerda que siendo estudiante И todavía en возвращение готики в этой постройке 1877, представляется глубоко не construyó случайным. en el barrio de Ozerki, en el Но norte de здесь San уже Petersburgo, una готика трансформируется скорее в torrecita de авторский madera стиль. И, belvedere, lo cual собственно, quería decir готика una здесь bella уже vista, не так y una много sala остается, так de даже на conciertos, эскизах вот y этой же se самой tenía los дачи principios del gótico y del готика estilo представлена более suizo. активно, чем в Las casas реализованной suizas eran muy постройке. populares a Поэтому mediados del siglo XIX здесь y можно no говорить por и о собственном casualidad стиле también se автора, veían и dentro de к las этой теме мы tradiciones, еще вернемся estilos чуть позже на tradicionales другом por él, слайде. donde, como él escribe, todo Надо está сказать, claro что y lógico. Lo que valora таким es очень важным la simplicidad источником y информации la о lógica. творчестве Леонтия Николаевича Бенуа Esta tendencia para el является его funcionalismo y el racionalismo ya en esa obra, que se знаменитые manifiesta sobre todo en записки los о моей trabajos de sus деятельности. alumnos. И вот в этих записках он вспоминает, что En еще la будучи biografía, студентом, в escrito por el sobrino y 1877 alumno году de él, Nicolas он Lanzaré, создал leemos в que Озерках, это Шуваловы-Реки, Leonti Benoit en sus деревянную primeros башню Бельведер. proyectos, por Ну, что ejemplo, значит la Бельведер? Значит, что если conserjería y el подняться на эту башню, portal de то la можно finca видеть Nidoki en прекрасный вид Lituania, Бельведера. cerca de И Vilnius, концертный зал, в которых он intenta придерживался принципов aplicar деревянной el estilo конструкции del готики gótico и inglés en el швейцарских espíritu построек. de las obras Швейцарские de su домики padre. были очень популярны в La finca середине Nidoki fue construida en los años 19 80 века, del и siglo XIX не случайно поэтому тоже были y a восприняты mí в me рамках interesó quién традиционных fue el тенденций propietario. Леонтием Николаевичем. Genrikh Voynitsky Но он подчеркивает, где все ясно и логично. То есть вот что он fue ценит в ingeniero произведениях, это militar, вот ясность и arquitecto логичность. ruso, Любовь к этим especialista de качествам calefacción y стала ventilación, основой general тоже de рождения ingeniería рационализма и y daba функционализма, который conferencias de явно calefacción y прослеживаются в творчестве ventilación Бенуа en el Instituto и особенно Tecnológico de ярко San проявляются Petersburgo. у многих его El Palacio de учеников уже в Invierno tenía 20 el веке. sistema de calefacción В proyectado por биографии él, por Леонтия tanto Николаевича podemos Бенуа suponer que la написанной его experiencia племянником con este и cliente учеником Николаем en las primeras Евгеньевичем etapas Лансаре, de la trayectoria мы читаем, profesional что pudo haber Леонтий Николаевич influido в en ранних las своих tendencias de проектах для того, Benoit чтобы a вот las возводить innovaciones Нидоки, ingenieras это en toda имение su obra. Войницкого, которое Y bueno, находилось en la под imagen Вильнюсом, vemos dos secuencias дача históricas, пробует fotogramas применить históricas стиль английской de la vista готики в de la духе casa de работ campo своего de отца. Benoit, de Вот, las cuales vamos a hablar al имение final de la Нидоки presentación. значит, было построено в 80-х годах XIX века, El siguiente и estilo es el estilo меня Luis заинтересовало, а кто же XVI, такой был вот con el этот ejemplo de la Войницкий. capilla de los Вот cantores de Генрих la Станиславович corte. Войницкий Voy a decir de antemano que yo no obedezco ninguna был русским военным cronología инженером y и архитектором, simplemente специалистом elijo в el области orden отопления и вентиляции, de инженером, ejemplos генералом, и в те годы читал лекции по отоплению и вентиляции в correspondiendo a la Санкт-Петербургском lista de los технологическом estilos институте. tradicionales que Сконструированная he Войницким propuesto система al отопления была principio. установлена в El Зимнем estilo Luis дворце. XVI Вот podía невольно возникает referirse al estilo предположение, что опыт individual работы de с Leonti таким Benoit, заказчиком на раннем pero этапе становления профессионального para архитектора hacerlo мог con повлиять mucha на тягу seguridad, Бенуа к новациям de momento me архитектурно-технического плана, faltan, которые мы faltan замечаем в datos его y entonces творчестве. lo veo como Ну, а вот на tradicional porque слайде lo había еще percibido en два sus viajes a París кадра con los исторических, ejemplos que le виды на parecieron дачу Михаила más Николаевича Бенуа, adecuados и para la вдали мы arquitectura видим de там San еще две Petersburgo. дачи, о них поговорим в конце Según презентации. los testimonios de Ascar Muntz, alumno de Benoit, Следующим у нас le будет gustaba a Leonti стиль sobre todo Людовика los estilos XVI franceses на примере императорской y Парижской veía la коллегии. arquitectura Значит, francesa como la сразу arquitectura покажу, europea en что general здесь y muy никакая cercana a хронология у San меня Petersburgo. не Es una соблюдается. cita Здесь выбор del artículo de порядка Muntz, ам, arquitecto, использования artista, тех или constructor y иных примеров, pedagogo, para conmemorar просто los вот в 10 años соответствии с pasados тем del перечнем del традиционных fallecimiento de стилей, Leonti который Benoit. я Y Leonti Benoit mismo escribía: предложила вам
Siempre рассмотрения he admirado la начальства. vista Честно general de говоря, San с середины Petersburgo, su panorama 16 grandioso, можно pero было no me отнести к gustaba lo авторскому abigarrado, стилю desordenado, Леонтия Николаевича inacabado Бенуа, en todo, y sobre но todo чтобы empecé a современностью это notarlo сделать, мне después de ну, в haber данный visitado момент Varsovia en как-то не хватает уверенности, 1880, donde поэтому я se отнесла это realizaban все-таки grandes trabajos к de традиционным, поскольку он alcantarillado. Y ahí vi воспринят por был primera vez из el поездок urbanismo в Париж, correcto y la mirada а, correcta с de тех образцов, preservar los которые viejos показались ему edificios. особенно Esto lo cita uno подходящими de los для grandes архитектуры estudiosos de la Петербурга. obra de Leontie Benoit, Надо сказать, Vladimir что к французской Lisovsky, архитектуре, по en свидетельству su libro ученика Leontie Леонтия Benoit Николаевича y la Оскара Escuela Адольфовича Petersburguesa de Мунцева, Arquitectos были Artísticos. обращены главные творческие симпатии Бенуа. En esta Ввиду idea до известной de степени и que es недознавания necesario lo видел acabado y lo архитектуру ordenado, общеевропейскую и podría притом ser la чрезвычайно causa близкую de la gran Петербургу. atención que se da en la Это composición de la цитата capilla de из la corte статьи que le dio Мунцева, Benoit cuando lo архитектор, художник, reconstruía. строитель и педагог, Estos в edificios десятилетие ya со дня existían смерти y es una академика Леонтия Николаевича Бенуа. reconstrucción y no una construcción Леонтий nueva. Николаевич сам Es una писал historia в своих interesantísima, записках: puede «Я всегда verse восхищался en общим видом muchas Петербурга, его fuentes, voy a грандиозную enseñar estas панораму, и fuentes. если что не E нравилось incluso мне, en la то это página его web de la быстрота Capilla и de la неряшливость, Corte и se describe muy незаконченность во bien всем. esta historia. Особенно я стал это замечать, побывав Leonti в Benoit 1880 tuvo году el в encargo первый раз de в esta Варшаве, где reconstrucción шли por тогда el emperador большие Alejandro работы по II, канализации. Там como, впервые я con- заметил, как como поставлено дело competición con el благоустройства arquitecto и mayor правильный Schroeder, взгляд que de на hecho había сохранность sido старых maestro de Leonti зданий. Benoit en la Academia de las Эту Bellas цитату Artes. приводит один из Leonti крупнейших Benoit vio исследователей su творчества Леонтия objetivo Николаевича Бенуа, Владимир como el Григорьевич Лисовский, в vínculo своей книге entre el «Леонтий edificio, la Бенуа plaza del и palacio, Петербургская школа por tanto corrigió el художников-архитекторов». eje del patio de honor de las Вот именно в construcciones que ya этом existían, восприятии необходимости amplió завершенности visualmente este благоустройства patio de архитектурных honor, ансамблей escondió lo видится curvo de este причина terreno того y внимания, pensó una которое ruta para уделил caminar композиции entre el río Moika y la капеллы calle Леонтий Bolshaya Николаевич Бенуа Konyushna, и ее y también реконструкции. prestó Здание, muchísima в которых atención находилась a la Певческая капелла, acústica de la sala de существовали conciertos уже, и de это la Capilla de los реконструкция, Cantores а не новое y строительство. la Там combinación интереснейшая de la история, ее можно funcionalidad посмотреть y el в полном estilo. объеме Es в un достаточно большом rasgo de lo количестве источников. ecléctico, Источники cuando el оттуда покажу. estilo se convierte Ну en и la даже на metáfora сайте de la капеллы función. история эта Todos достаточно estos fueron подробно sus objetivos. Y описана. aquí, Леонтию en esta Николаевичу Бенуа imagen, ven el plano реконструкция de los была patios de поручена la в capilla. 1886 Aquí году podemos ver императором cómo Александром Benoit II. cortó В una результате parte del edificio, конкурса construyó с una parte архитектором del старшего otro поколения para que Виктором este Шредером, у patio de которого honor, даже cour Леонтий d'honneur, Николаевич учился в sea más Академии художеств. dirigido a la plaza del Palacio, lo cual se ve Леонтий muy Николаевич bien en la увидел postal свою задачу в том, Leningrado, чтобы cerca связать здание del с puente de los композицией Дворцовой Cantores. O площади, sea, es la vista и desde для la этого capilla a он la plaza del выстраивал Palacio, ось que he на encontrado некоторых из yo en существовавших los построек. archivos de la На Biblioteca следующем Yeltsin. слайде я покажу, как это выглядит. Визуально расширил Курдонер, Y el известно, plano скрыл proviene крупицы del artículo участка, de продумал Trubinov, la удобство capilla de la оптимального corte, пешеходного patrimonio de маршрута Leonti Benoit. между набережной реки Мойки и Большой Конюшенной улицей. A mí И me parece кроме muy того, importante он огромное ver внимание esto уделил para акустике valorar la зала audacia de la Певческой капеллы composición и образному соответствию выбору transformada por стилей, Leonti функций Benoit. здания. Вот это как раз Atreverse признак a tanto en la эклектики, умный выбор, reconstrucción когда es un enfoque muy архитектура radical para становится un arquitecto. метафорой функции. Вот все это входило в задачи архитектора Otro в proyecto равной мере. también muy atrevido И вот здесь, на этом слайде, de вы Benoit видите, собственно, план дворов капеллы. Здесь можно видеть, y как también Леонтий una Николаевич Бенуа continuación del proyecto отрезал de otros кусок arquitectos, Grimm y одного здания, Tomishko. достроил Hizo другое muchos здание cambios, por для tanto lo того, llamo чтобы muy atrevido. Курдонер получил En обращенность к Дворцовой площади. И 1896, это прекрасно видно на Benoit, junto открытке con sus compañeros, Ленинград у Певческого моста, emprende el вида из proyecto Курдонера bastante капеллы, difícil, el которую вот Panteón я de los нашла Grandes Príncipes, в adjunto фонде a la библиотеки имени Ельцина. Catedral de San Вот Pedro y здесь San вот Pablo. она приведена. Varios investigadores hablan План– de que con el это ejemplo de esta construcción, из Leonti статьи Benoit Трубинова revela su «Певческая капелла. postura Наследие Леонтия sobre Николаевича cómo es Бенуа». necesario Вот, construir на en мой los взгляд, barrios очень históricos, o sea, cómo incrustar
un objeto важно это nuevo en el увидеть contexto для того, чтобы histórico. понять вот эту Pudo смелость lograr la combinación de las suaves formas композиции, barrocas con los elementos mosaicos которую combinados con la э, estética general de la сформулировал fortaleza Леонтий de San Николаевич Pedro y San Бенуа. На Pablo. самом деле решиться на Alcanzaron no такие solamente перестройки, incrustar это el очень panteón en такой el радикальный conjunto ya подход existente, sino архитектора. también cambiar la vista general de la fortaleza con los nuevos Следующим тоже puntos достаточно álgidos смелым решением por las э, nuevas líneas verticales y Бенуа su juego. и Por в favor, том vean числе que aquí он tenemos dos продолжал bosquejos проект, diferentes, la начатый versión de архитекторами la torre Гримом aguja, и Томишко, но он que внес no funcionó значительные al final, изменения, y la поэтому я говорю, versión что de la достаточно было cupulita que смелое, conocemos todos y recordamos todos тоже en la silueta творческое de la такое fortaleza de проявление. San Pedro y San Pablo. В 1896 году Бенуа совместно вот с коллегами берется Además, за Leonte гигантский проект Benoit создания elaboró la великокняжеской decoración interior del усыпальницы, panteón, примыкающей к y que Петропавловскому se combina собору. bien también con lo И histórico de todo este э, conjunto, obedeciendo por tanto el некоторые principio de la исследователи творчества historicidad. Бенуа говорят о том, что на примере этой Esta постройки actitud Леонтий hacia Бенуа el análisis раскрывает del panteón es э, propuesto свою por позицию относительно Brusco того, en как su artículo необходимо El concepto застраивать del centro исторические районы, histórico то de есть la как capital en вписывать las новый объект discusiones de la в comunidad profesional исторический en la контекст. frontera de los siglos Архитектору XIX удалось y XX. добиться сочетания мягких барочных Aquella форм época era muy постройки с complicada porque мозаичными había muchas элементами, которые polémicas сочетались sobre с cómo se общей debía эстетикой construir. Петропавловской крепости. Архитекторам Otra удалось contribución не только importante аккуратно de вписать Leonti здание Benoit усыпальницы в en ese сложившийся panteón ансамбль, fue que но еще и переизменить reelaboró el общий proyecto вид de la Петропавловской bóveda, крепости, где появились la новые solución художественные акценты constructiva, la за счет altura, новых en comparación con el вертикалей и proyecto игры вот этих original вертикалей de постройки. los Вот, кстати, arquitectos обратите Grimm y внимание на то, что Tomishko, здесь два y vemos una эскизообразных construcción muy вариант со original шпилем, de который cuatro arcos cruzados не пошел в работу, и вариант с parabólicos, главкой, который мы pero встречаем este cambio, ya в después de la полном muerte de los силуэте Петропавловской arquitectos крепости. mayores, Ам, tuvo que ser confirmado otra vez И, кроме con el того, emperador. Леонтий Николаевич Бенуа Y разработал aquí, a внутреннюю pesar de концепцию los motivos усыпальницы, которая barrocos, органично vemos un сочетается с ejemplo историческим claro обликом de lo ансамбля, ecléctico чем o de также la соблюдается elección inteligente. принцип Todos los detalles историчности no son в casuales. застройке. Вот такой подход к Y una cosa interesante анализу sobre la cúpula этой es que усыпальницы permitió предполагает incluir следующий sin soportes Бруску в adicionales своей статье «Концепт claraboyas исторического y центра. el Столица tambor в дискуссиях central, профессиональной общественности на lo рубеже cual XIX и XX garantizó веков». más То luz есть para el почему centro del тоже эта panteón. эпоха очень сложна? Потому что шла активная дискуссия о том, а как, собственно, надо. También, aplicando esta forma И parabólica de las еще bóvedas, важным вкладом Леонтия permitió Николаевича mejorar la Бенуа в silueta постройку del panteón усыпальницы являлось то, что он y переработал hacerlo más проект alto. De hecho, свода, tiene 48 его metros конструктивное de решение, altura. его высоту относительно исходного El panteón проекта, también который tenía un был patio de honor задуман архитекторами Гримом и con Томишко. una reja И здесь мы de видим очень оригинальную 1905, y конструкцию из Nicolás четырех II quiso que пересекающихся esta reja параболических fuera parecida a la del арок, jardín de verano. но вот эта переработка, которая произошла после El смерти edificio tiene mucha старших decoración архитекторов, e incluye потребовала от elementos Бенуа del Renacimiento tardío, el заново estilo clásico утверждать вот этот francés. проект у высочайшего заказчика. Los И detalles вот son здесь, muy конечно, intensos. La несмотря cúpula на está преобладание revestida de мотивов барокко, pizarra мы видим oscura, яркий пример y la эклектики cúpula y la и cruz con умного pan de выбора в oro. этом проекте. Все детали не Por dentro случайны. tenemos granito de а, Sortabala, mármol И italiano blanco, вот что y las интересно columnas относительно son конструкции de купола, labradorita что вот oscura. он позволил включить Por без supuesto, дополнительных este опор proyecto está muy и estudiado люкарный, и центральный барабан световой, в общем-то, фонарь, да, которые позволили получить дополнительное y muchos lo освещение для conocen, espero. центра Si no, усыпальницы. podemos А, siempre Кроме estudiarlo того, más применение gracias a параболической las формы obras que сводов existen. вот этих арок Sigamos. позволило улучшить La siguiente силуэт dirección tradicional усыпальницы, и мы видим, presente en la что obra de высоту Benoit es el до neoclásico, 48 метров. en particular en los Также при proyectos de усыпальнице los разработан bloques de edificios de парадный двор, vivienda.
es которые una делал innovación del от urbanismo остального пространства решеткой, que сооруженной в introdujo 905 Benoit году. en su obra По воле Николая y II una Бенуа gran спроектировал ее manifestación по образцу решетки летнего сада. de esto Здание es el богато complejo de los декорировано, edificios de и la primera это sociedad de включает seguros en la элементы avenida позднего Kamenostrovsky, Ренессанса и más bien французского en la классицизма. manzana entre Очень la avenida четко Kamenostrovsky y прорисованные la calle детали. Kronbergskaya. Купол покрыт темным шифером Se из conoce popularmente сланца, como la Casa de главка los и Tres трест Benoit с porque усальным Leonti золотом. lo proyectó con А su primo внутри Julie интерьер Benoit облицован y su hermano средневековским Albert гранитом и Benoit, белым итальянским мрамором. Колонны con la выполнены из participación темного también del arquitecto Gunst. лабрадорита. ¿Por qué А, surgió la necesidad de construir Конечно, grandes этот объект edificios de подробно vivienda? исследован, и, Una de las consecuencias de la reforma campesina, la abolición de la servidumbre в общем-то, en наверное, многим 1860, достаточно хорошо fue la знакома, nueva надеюсь. capa Ну, если social нет, que то eran los это llamados можно habitantes rurales. восполнить благодаря Esa fue la существующим causa de la исследованиям. migración Поэтому мы y будем el двигаться crecimiento de la дальше. población urbana. A partir de los años Следующее 70, la направление, población de San Petersburgo традиционное, crecía todos los которое años, представлено в творчестве Леонтия todas Николаевича las Бенуа, это décadas, perdón, неоклассицизм. todas И, las в décadas частности, crecía он un представлен в 20%, проектах доходных excluyendo домов solamente комплексов. la Вот década доходные entre дома комплексы– это 1880 такая a градостроительная 1890, инновация, cuando el которую crecimiento fue внедрил de un 13%, Леонтий 13 Николаевич Бенуа в números. своем Y творчестве. la consecuencia И таким очень natural de ярким esta проявлением llegada de la является población комплекс fueron las доходных домов grandes casas, los первого grandes российского edificios para страхового los obreros общества, построенный в y la clase 1911-1912 media que se годах estaba formando, pero también para на otras Островском personas, проспекте, también точнее в ricos. квартале Muchas между veces vivían Островским también en este проспектом tipo de edificios. 26-28 и Кронверкской улицей Por 29. eso, el final del siglo Дом, XIX в народе para San называется Дом трех Petersburgo Бенуа, es la época de la потому что Леонтий construcción Николаевич его caótica разрабатывал в y la соавторстве с divulgación del двоюродным llamado братом vandalismo Юрием Юльевичем arquitectónico Бенуа и родным братом Альбертом cuando Николаевичем se Бенуа при участии еще construyen архитектора edificios sin ton ni Гунста. son y estropean el paisaje Почему urbano. возникла вообще такая Entonces, para luchar необходимость contra este caos, строить Leonti такие огромные Benoit доходные elaboró los дома? enfoques Дело в para том, что enfrentar одним estos из retos. последствий крестьянской Por реформы Александра ejemplo, II, отмены крепостного estos права в complejos de 1860 edificios, году, bloques de стало edificios de образование vivienda. новой социальной прослойки, которая именовалась сельскими El обывателями. académico И Lisowski именно это стало escribe причиной волны миграции, которая вызвала бурный рост населения городов. que Начиная с mm, 1870-х Leonti Benoit годов prestó население atención al Петербурга libro del arquitecto ежегодно austriaco росло Camilo на Sitte, El 20%. urbanismo desde el Ой, punto de vista пардон, de sus не principios ежегодно, конечно, artísticos. каждые 10 лет. Yo Каждые comparto 10 лет росло на esta lectura, porque 20%. en Это el libro значением de Sitte составляет se только dice que es десятилетие с necesario ajardinar la 1880 ciudad, по introducir 1890 los годы, patios когда рост verdes, составил y esta idea 13 с небольшим процентов. И естественным последствием такого наплыва confirma населения muy bien стало la увеличение tesis de жилищного Benoit фонда para и San строительство доходных Petersburgo. домов для рабочих Fue el и primer для, arquitecto que так сказать, empezó формирующегося среднего a класса, да crear не только, в este общем-то, и tipo состоятельные de люди patios тоже жили часто ajardinados. в доходных домах. И Y поэтому, se percibe como конечно, una конец síntesis de la 19 века tradición de для la Петербурга construcción de стал fincas временем хаотичной del застройки pasado con las ideas и распространения racionalistas такой de проблемы, finales del которую сейчас siglo принято называть en la архитектурным вандализмом. interpretación То есть original del когда как-то очень arquitecto неудачно indudablemente встраиваются peterburgués новые постройки Leonti Benoit. и портят ¿Qué существующие tiene de valioso? городские Este пространства. enfoque permitió На mejorar войне la борьбы calidad с del Бауhausом ambiente Леонтий urbano Николаевич Бенуа вырабатывает свои подходы y к mejorar el решению nivel de возникающих vida проблем. con las И grandes вот особое ventanas место que среди daban a этих los решений patios занимают вот такие grandes вот y жилые verdes y no a дома-комплексы. los patios de luces y no a las calles ruidosas y con polvo, sino una especie de Татьяна jardín Лисовский que daba пишет descanso a los ojos. в También tenemos que своих recordar aquí que las исследованиях о cuestiones том, de что higiene eran muy importantes. внимание
para Леоса los Николаевича arquitectos Бенуа y los привлекла ciudadanos del final del siglo книга австрийского XIX, архитектора porque Камилла Зитте ahora a nosotros nos parece que «Градостроительство с tenemos точки grandes зрения его problemas художественных ecológicos. принципов». En realidad, И al final del siglo XIX la я тоже situación разделяю fue эту точку mucho зрения, peor поскольку именно в этой книге говорится о том, porque что необходимо no había сады в tantos городе встраивать в logros городские de пространства. ingeniería И вот эта que идея nos dan la озеленения ворот bienestar. Había в problemas жилых de домах комплексов, alcantarillado, она de очень, basura, э, на y мой todo взгляд, esto todavía se estaba э, discutiendo активно cómo подтверждает этот resolver тезис. todos estos problemas. И для Петербурга Y por это был extraño que fuera, esto первый también llevó вообще a lo popular зодчий, de las который dachas, начал porque tenían, la gente tenía que huir создавать en подобные verano a las жилые residencias озелененные en el campo para дворы. И evitar los это problemas urbanos. воспринимается как такой своеобразный Lo interesante синтез de este proyecto традиций es усадебного también строительства прошлого la с aplicación de la experiencia националистическими propia идеями de уже Benoit конца XIX века вот в y ha такой оригинальной realizado en el proyecto La Capilla de la трактовке Corte. истинно Aquí петербургского también зодчего tenemos espacios de Иосифа Николаевича tránsito Бенуа. donde se puede И caminar entre la avenida Camino Ostrovsky что в этом y ценно? la calle То, Kronbergskaya. что такой подход позволил улучшить и качество городской среды, и повысить комфортность жизни в квартирах с окнами, выходящими Aquí, a в diferencia de такие la дворы, capilla, а не во tenemos дворы el коллекций, как это ajardinamiento. часто Acá la случалось capilla no tiene espacios verdes. при строительстве доходных домов, и не на шумную пыльную улицу, Entonces, а в esta закрытый es сад, la дающий свежий sugerencia воздух del и отдых для глаз. paisajismo И en здесь la тоже arquitectura вспоминаем о urbana том, que что ya a finales del siglo гигиенические XX вопросы se также волновали desarrollaron зодчих bastante. Y и, en el собственно говоря, siglo XX горожан todavía no se конца llamaban de esto XIX del века, потому paisajismo. что это нам кажется También сейчас, что у нас podemos большие hablar экологические dentro del проблемы в marco городах. del На mismo самом деле в tema, конце el XIX Instituto века Obstetra все было y la намного clínica хуже, поскольку не было еще в Петербурге a lo mejor no es un complejo de vivienda, sino множество estructura инженерных de pabellones en достижений, un которые hospital, обеспечивают, собственно, наше repercute благоустройство. en Тут el были tema de огромные los проблемы с complejos de канализацией, с vivienda. удалением мусора. И все Y este это objeto, la было clínica еще на стадии дискуссии, как эти все es проблемы решать. el más discutido desde el punto de Как ни vista del странно, это тоже análisis de приводило к arte, de la популярности crítica de arte. ¿Por qué? строительства дач, поскольку Porque для a этого из города veces надо lo было просто ponen en бежать в dentro загородные de резиденции, este чтобы mismo избежать vandalismo вот этих arquitectónico tan городских проблем. divulgado entre los siglos, porque la plaza Что de la интересно lonja o de la еще вот bolsa, именно в desde el этом punto de проекте, vista del то, что здесь urbanismo Бенуа последовательно contemporáneo, применил es muy собственный valioso. опыт, Es который un к этому времени monumento уже был arquitectónico, pero a finales реализован del в siglo проекте XIX la Камиллы. actitud Здесь hacia las тоже plazas era транзитные distinta. пространства, Y en пешеходные el contexto транзиты между Каменноостровским de aquella época, проспектом и esta solución Кронверской улицей. parecía muy racional, Вот muy correcta, дальше здесь, muy в lograda. отличие от Primero комплекса fue un Капелла, encargo здесь también появляется imperial, озеленение, которого там porque el почти нет. único hospital И de maternidad таким образом estaba en el río Fontanka здесь y no такой era вот suficiente ya намек на para las возникновение necesidades de принципов la ciudad ландшафтного градостроительства creciente возникает, y которые debía вот haber в otro конце XX espacio века получили активное para развитие. otro hospital de В maternidad XX веке еще так не que fuera la развивались. combinación del hospital clínico, Еще obviamente, к этой же теме стоит отнести una especie de universidad y un похвальный instituto de институт или investigación, клинику que fuera Отто, todo esto al mismo хотя, tiempo. казалось бы, это не доходный дом-комплекс, но Entonces, en тем el не менее вот contexto de эта las павильонная ideas структура arquitectónicas de Camilo больницы, Sitte, que ya она había mencionado para los finales del перекликается с siglo, темой формирования se había домов-комплексов. formado en Вместе la с тем, вот sociedad una именно especie de этот объект, enfermedad клиника доктора nerviosa, Отто, una является enfermedad de los самым спорным nervios, объектом el наследия miedo a Иосифа las Николаевича plazas. Бенуа с точки Mucha зрения gente dice que se siente искусствоведческого con ansiedad анализа. cuando tiene que cruzar una Почему? А plaza потому grande. что его El как раз tamaño относят к demasiado тому grande de самому las plazas архитектурному influye вандализму, mal las construcciones который alrededor y el распространялся efecto que producen no вот на corresponde рубеже a las эпох. demandas Потому espirituales что вот y эта биржевая materiales. También se площадь с mencionaba que точки las plazas зрения grandes современного no daban градостроительного nada a la анализа, она ciudad представляет desde el собой punto de vista de la higiene porque eran колоссальную fuentes del ценность. polvo. Это памятник A градостроительства. finales del Но siglo en San Petersburgo, por с ejemplo, el конца campo de XIX века Marte отношение к o la площадям plaza de la было Bolsa, другим. И había поэтому tormentas de именно в polvo y контексте torturaban
a los восприятия ciudadanos mucho más своего de lo que времени, podemos imaginar вот ahora. это решение Todavía no оказалось había не проблемой, а наоборот estas máquinas очень de regar рациональным, las очень calles. правильным и Entonces, estos очень pensamientos удачным. llevaron a la Ну, во-первых, creación это de un было parque высочайшее повеление, entre La Lonja y поскольку los 12 единственный colegios. роддом императорская повивальня находился на El autor de Фонтанке este parque, в todavía en los Санкт-Петербурге и años не 30 справлялся уже с del потребностями siglo растущего XIX, горожан, fue el maestro необходимо было Bush. найти Y el parque место для нового cortó большого el espacio м, demasiado grande учреждения, de которое бы la сочетало plaza, и, redujo el собственно, polvo, redujo клинику, el viento, el и ruido, pero con el tiempo se convirtió en una feria образовательное учреждение, и y исследовательское учреждение. ese И вот, uso de un а, terreno estatal no podía considerarse satisfactorio. э, кроме того, La в combinación del контексте problema вот de la búsqueda de un градостроительных идей terreno Камилы para Зитты, el о которых hospital я уже упоминала, llevó к entonces a la концу solución de que XIX esta века plaza в permitía, обществе de сложилась hecho, своего construir рода un нервная edificio болезнь, necesario боязнь площадей. Ну, вот цитата y из ah, описания этого. Многие говорят, что aumentar испытывают определенную робость, el hospital de недомогание, maternidad когда imperial. вынуждены проходить через большую пустую площадь. Слишком El большие doctor Ott fue el размеры primer площадей director хуже всего de este воздействуют hospital на окружающие постройки. y Их нельзя сделать достаточно participó большими, mucho en и la construcción производимый del nuevo эффект edificio, отстает от en los духовных, нравственных и planos, материальных tuvo en запросов. cuenta la Также отмечалось, combinación что в санитарно-гигиеническом del отношении hospital de большие maternidad площади como ничего не tal, дают городу. la sección Почему? Потому ginecológica, la что это sección были de la источники пыли. investigación también. То есть в Петербурге конца XIX века на Leonte Benoit огромных площадях, escribía таких как там que daba Марсовое mucha поле или вот importancia a Биржевая conservar площадь, los пыльные árboles бури en el фактически, perímetro del terreno, ну, мучили петербуржцев es decir, гораздо сильнее, los чем мы árboles можем de это себе aquel parque представить de себе. Bush. Поливальных машин, естественно, тогда не было. Conservó Тут todos пришлось los эту árboles que проблему решать pudo другим e способом. incluyó de manera И, orgánica вероятно, именно en la такие соображения composición привели к del созданию edificio сквера между биржей и y зданием 12 коллег в creó центре Коллежской patios площади. ajardinados. Ам, Y tiene un gran Автором этого párrafo сквера en su libro еще в donde dice que 30-х годах imaginen que 19 века стал en el садовый barrio de мастер Petrogradsky Буш. И сквер таким образом podría расчленил haber estos edificios чрезмерное пространство ajardinados площади según su и в propio то же время proyecto y también lo снизил hizo con el ejemplo del Hospital Ott. количество пыли, ветра и Empezaron en шума, улучшив его 1891 санитарно-гигиеническое состояние. Но со временем сквер превратился y в ярмарку с Benoit балаганами. hizo que И los очевидно, что такое alumnos de él, использование Levy, казенного Lanzaré, участка Kobralski земли y в центре Mus también города participaron. никак не могло считаться Y el complejo удовлетворительным. de este hospital Вот pasmó a los сочетание вот этой contemporáneos con el проблемы nivel de и la поиска comodidad, участка con los для новой equipos клиники как раз и médicos. привело к решению, Es decir, según los что вот testimonios, именно эта площадь позволяет superó el nivel de построить Europa. необходимое Desde здание Europa для viajaban para ver cómo se debían э, construirse los преобразования вот hospitales, этой con el ejemplo императорской родильни на набережной del Hospital Фонтанки. Ott. В 1893 году Y ahí se директором realizó Повивального el института был método доктор creativo От, de Benoit, и новое aunque здание, специально предназначенное для todavía клиники, hay строилось при его polémicas активном de участии. qué debía o no При debía планировке здания учитывалась construir необходимость совмещения в одном en el здании espacio разных del направлений parque, работы aunque института: учебная, no podía родильная haber и desobedecer el encargo санитарно-гигиеническая. imperial. Y creo que Benoit lo hizo todo Интересно para отметить, что Леонтий minimizar Николаевич el в daño, заметках своих писал, conservó los árboles, придавал lo огромное cual no puede значение sino сохранению alegrarnos. деревьев, расположенных по La периметру участка. particular То есть, собственно legendaria говоря, de este деревьев, hospital которые fue la составляли terapia сквер, musical. созданный садовым мастером Tenían una Бушем. sala de Поэтому órgano он, во-первых, максимально их y entonces para сохраняет las и parturientas, incluso las органично que включает guardaban их в cama, композицию había здания, una posibilidad de escuchar la создает зеленые música дворы, сады porque в había соответствии со своей tubos концепцией развития города с especiales домами, садами. sonoros У него y очень llevaban el такой sonido объемный a las пейзаж habitaciones заметках donde о las том, как mujeres раз что guardaban вот cama y представьте себе, podía что escuchar были бы на música de Петроградской órgano стороне y era muy saludable. вот эти вот En дома, la época сады, как раз soviética, вот как el он órgano fue предложил в trasladado a la своем capilla de la проекте, corte. и вот на примере клиники Según la От-Катуни. idea de Benoit, en la capilla Строительство debía здания haber началось también в un órgano, 1899 pero el году, director de la capilla estaba en contra. и к наблюдению за строительными работами Por Бенуа привлек tanto, своих учеников: en la capilla de los архитекторов cantores Леви,
Спонсере cristianos Карайского им ortodoxos был solamente дан. apareció en el siglo XX. Así Надо es сказать, что la возведенный ironía del destino que комплекс клиники recupera поразил la justicia. современников уровнем комфорта, технической оснащенности и благоустройства. То есть, по свидетельствам современников, он превзошел то, что мы сейчас называем Yo he европейским уровнем. oído То есть una из opinión de un Европы arquitecto приезжали que en la учиться, época как устроить soviética se клиники ocupó de los на примере hospitales. клиники Dijo доктора que Беккера. solamente 2 hospitales en nuestra ciudad no И exigieron здесь был las реализован, в redes, общем, в cambiar las полноте tот redes творческий del метод, который alcantarillado. разрабатывал Solamente Леонтий 2, Николаевич el Бенуа, hospital хотя Ott вот y споры el относительно того, hospital что Raucus. нехорошо была застраиваемая Eran tan площадь, идут и по buenos сей los день. sistemas del Ну, alcantarillado que собственно говоря, как он correspondían мог a las не normas выполнить nuevas de la заказ, который seguridad ему был поручен? introducidas Решение было después принято на другом de уровне, поэтому здесь empezar я a думаю, что Леонтий utilizar Николаевич Бенуа los сделал equipos все, чтобы, radiológicos que tienen que ver con los скажем так, desechos dañinos минимализировать radioactivos. Pero ущерб estos 2 hospitales habían все-таки sido сохранять planeados de доверие que no пациента, hubo это само ningún по себе уже problema para прекрасно. utilizar estos equipos Вот. nuevos. Легендарной особенностью ¿De qué этого manera комплекса Leonte Benoit pudo медицинского prever была музыкальная estos терапия. problemas? Aquí no lo В puedo клинике comentar, pero es un специально для hecho. этого был устроен органный Por зал. cierto, И причем даже se ve для un patio больных, verde en которым la был foto предписан постельный режим, y se ve сохранялась ahí возможность que слушать музыку, потому что está una mujer в sentada палаты ahí, las были проведены parturientas специальные salían a pasear y también era una parte слуховые del proyecto. En проводившие этот general, звук. И es можно un было лежа logro слушать органную y un музыку orgullo для того, чтобы de los получать hospitales пользу для europeos de здоровья. los finales del siglo XX, estos patios Интересно, что в советский период terapéuticos. Aquí орган из casi клиники nunca был lo tenemos. перемещен En в cambio, el шведскую proyecto капеллу. de Leonte Надо Benoit сказать, что ya lo по tenía. замыслу Леонтия Николаевича Бенуа в капелле El должен siguiente был proyecto que быть vamos a орган. ver es Но la руководитель iglesia de капеллы Nuestra был Señora de категорически Lourdes против, en el поэтому callejón Povensky, вот в que православной es a la vez протестантской del капелле un ejemplo органа de estilo установлен в románico, XIX веке tradicional не y был. Но зато modernismo, появился que там es уже в un XX estilo веке. Вот судьба innovador para la época. такая, да, она восстанавливает какую-то Leonte справедливость Benoit no современную. reconocía el modernismo, Вот. así escribía en su Интересно diario еще criticando los от trabajos de varios de одного sus contemporáneos, pero en su obra архитектора, одного vemos muy bien la знакомого, который в influencia советское время активно занимался de la публичным época. строительством, я En cuanto al услышала такое modernismo, мнение, existe la что tradición в нашем de городе que всего две клиники не no потребовали debería а, llamarse полной un замены estilo, sino la época, инженерных la modernidad. No канализационных tiene que ser сетей в modernismo, sino la советское время. И modernidad. это как Sin раз embargo, lo клиника Отто и identificamos клиника como доктора estilo Раухфуса. Значит, y запас es otro прочности tema их grande. канализационных систем а, Pero оказался visualmente соответствующим новым podemos detectar нормативам tanto по lo románico безопасности, como которые были lo введены moderno en la после arquitectura de esta внедрения iglesia. рентгенологического оборудования, каких-то там отходов Para un опасных, arquitecto которые появились в modernista, клиниках, el которых не было, конечно, в principio конце XIX más века. importante Но de вот эти две incluir клиники una оказались casa сконструированы так, что, в общем, en la никаких ciudad проблем с использованием этого es la оборудования similitud de las не возникло. siluetas, del ritmo Уж как это было entre достигнуто, lo ya existente y lo каким nuevo. Es el образом Леонтий principio Николаевич de мог los предвидеть vínculos необходимость y de такого la запаса прочности, composición здесь я не могу pictórica rítmica. прокомментировать, но это факт. El principio Кстати, pictórico здесь es el más дворик, importante en la такой obra de небольшой Benoit. зеленый дворик, и En даже su на diario фотографии видно, siempre vemos la что там palabra сидит pintoresco, женщина, pictórico то como есть un вы ходили rasgo вот в эти clave дворики зеленые, de los разумеется, éxitos погулять. Это тоже было arquitectónicos y de предусмотрено espacio проектом. urbano. И это вообще ¿Cuál достижение, es también которым la гордятся клиники конца particularidad XX века, de la forma европейские, del что modernismo? терапевтические дворики Cualquier возникают estilo nuevo surge в cuando больницах. hay nuevas В oportunidades наших, как правило, нет. constructivas. А вот Y у Леонтия en el Николаевича уже modernismo, да. esta oportunidad nueva es el hormigón. Следующий объект, который мы рассмотрим, Su храм capacidad Лужицкой Божией de Матери asumir в cualquier Ковенском forma, переулке, la который libertad представляет que le dio a los одновременно arquitectos, романский стиль provoca las как nuevas formas традиционное plásticas. направление и модерн как направление инновационное. Y la nueva А, comprensión de la plasticidad en el Надо сказать, что modernismo Леонтий es Николаевич не que признавал caracteriza стиль no модерн. tanto la По крайней decoración мере, так он como era писал в своем antes, cuando дневнике, un muro критикуя se в нем decoraba, работы sino некоторых la forma современников. misma, el moldeado mismo de las Но, тем не masas менее, в его творчестве мы arquitectónicas. явно видим Y la влияние búsqueda era una búsqueda эпохи на архитектора. correspondiente Вообще, a la относительно demanda модерна intelectual есть espiritual de la такое época. мнение
Lo anterior fue la arquitectura то есть gótica y la модерном románica стилем de las que эпохи. habíamos hablado la vez anterior, Для этого мнения есть множество y no es обоснований, casual но тем que не el менее мы все-таки modernismo trabaje tanto con el идентифицируем как estilo стиль, конечно. románico. И это Entonces, уже, todos скажем так, estos другая rasgos большая junto con la тема. interpretación individual Но las vemos визуально en la iglesia de Nuestra наличие и Señora de романики, и Lourdes, модерна в creado por León архитектуре Benoit. этого храма, мне кажется, Es достаточно interesante очевидно. ver que aquí en А, estas dos Для imágenes архитектора que puse, las dos versiones, el модерна proyecto главным принципом de la включения revista домов Arquitecto en в 1902 городскую среду y la foto становится согласованность масштабов, de la iglesia ya выбрики, construida сходство объемов, en el и almanaque все еще в anual новой de la застройке. Sociedad de los Arquitectos en То есть принцип 1910. пространственных Comparando las dos взаимосвязей, imágenes, и к нему еще vemos добавляется принцип que el proyecto живописной fue muy ритмической композиции. simplificado Вообще принцип a la hora de живописности, realizarse. ну, Era наверное, muy ecléctico y основополагающий con в muchos творчестве Леонтия detalles y Николаевича Бенуа. В его muy дневниках мы встречаем слово partido en el «живописно» proyecto, буквально как pero ключевую ya 8 años характеристику después era удачных mucho más архитектурных или moderno, каких-то пространственных con решений. otro tipo de estética, una composición Но mucho еще más что monumental, отличает más lacónica y формообразование más модерна? atrevida, yo diría. Любой стиль возникает новый тогда, когда возникают новые конструктивные возможности. И вот в архитектуре Y lo модерна más этой новой importante es la silueta. конструктивной El возможностью callejón стал Kovensky es бетон. bastante estrecho, Его y способность solamente se приобретать puede ver la очертания iglesia любой de формы, diferentes свобода, ángulos. которую он дал архитекторам, En cambio, вызвала к жизни вот эти новые la пластичные silueta funciona con формы. mucha intensidad de manera muy И interesante. новое понимание Por tanto, пластичности es эпохи модерна заключается в bastante том, что оно difícil, prácticamente характеризует не imposible столько fotografiar la декор, fachada как это porque было раньше, когда el декорировалась ancho de la calle no стена, permite сколько лепку самих архитектурных ver todo el масс. volumen. А поиск образов в эту эпоху Aquí был hay направлен на algunas соответствие духовным и distorsiones en la интеллектуальным foto de la запросам fachada, эпохи. lo cual На es el предыдущем testimonio de que этапе fue к corregida en духовному Photoshop. относилась как раз архитектура Y aquí готики и tenemos también романики. varias Об этом fotos мы de говорили на прошлой detalles y del лекции, и interior. поэтому не случайно, что модерн активно Igual que работает en el и proyecto del с Panteón, романтикой vemos la bóveda тоже, как parabólica стилизацией. И вот все эти признаки, que наряду с está авторской realizada en стилизацией hormigón романского стиля, armado, lo cual permitió darle мы esta видим forma. вот в этом проекте храма Лурдской Божией De Матери, hecho, los arcos parabólicos se который consideran создал una Леонтий Николаевич versión de lo Бенуа. neogótico Интересно обратить внимание, специально y здесь я sobre todo se hace popular a principios del siglo XX разместила en los templos версии católicos, sobre проекта, todo en опубликованные в журнале Polonia. «Зодчий» в 1902 году. En el И interior проект, también se точнее не utilizaron проект, los а уже símbolos del фотографию реализованного modernismo, объекта, por ejemplo, grandes помещенную caracolas в marinas ежегоднике para lavar las Общества manos. архитекторов-художников в 1910 году. Вот Otro сравнивая elemento эти два clave es la изображения, bóveda мы de видим, crucería, насколько tréboles, проект был pináculos, упрощен в vidrieras реализации. Вот насколько utilizadas он en la decoración. дробный, La активно fachada детализированный и эклектичный es un claro ejemplo del в modernismo проекте gracias a lo 902 года, и asimétrico, насколько он la уже combinación de действительно las в духе superficies no модерна labradas y выглядит lisas, con всего-то через 8 лет, когда torrecitas, вот он уже agujas. реализован. Это уже La совершенно base другая es de эстетика. piedra, Это гораздо более tallada монументальная finamente. композиция, более лаконичная Y es и interesante гораздо también que более las смелая, я бы construcciones сказала. neogóticas y románicas И obedecían, sin embargo, el наибольшее esquema значение уже clasicista. в этой En постройке cambio, Leonti приобретает ya активный deja la силуэт. simetría Коинский y переулок crea la достаточно silueta узкий, asimétrica, lo cual es un поэтому rasgo del церковь modernismo. El воспринимается в volumen ракурсах principal со es всех сторон, balanceado por una torre de и 4 вот lados этот силуэт y работает una cúpula facetada. La очень fachada активно está и realizada очень en интересно. granita cortada toscamente Поэтому con un снять, кстати frontón de говоря, 2 фасад aguas, церкви con una практически silueta очень complicada y сложно, un потому bajo что relieve ширина улицы не ovalado позволяет, donde sale la Virgen. собственно, вместить Para el patrimonio de Leonti м, Benoit me весь parece объем,
Поэтому видно вот на фотографии здесь видны Es uno de los искажения, которые говорят о ejemplos том, что más фотографию claros de la выравнивали в influencia фотошопе, del modernismo, чтобы собрать вот этот весь y para San вид фасада. Petersburgo en И general несколько фотографий es un gran отдельных ejemplo деталей del отделки фасада и urbanismo интерьер. artístico y la maestría Надо сказать, что arquitectónica, как и porque в проекте incrustar este усыпальницы, мы objeto видим здесь en el параболический ambiente свод в no интерьере. fue fácil. А, Otro Свод церкви ejemplo es выполнен también как раз из una железобетона, iglesia который дал ortodoxa возможность rusa de создавать Santa María такие формы. Magdalena en Darmstadt. А, Y vamos a В hablar con este общем-то, вот ejemplo эти del estilo параболические ruso арки, они en la считаются obra de вариантом Benoit. Es una pequeña неоготики. iglesia И именно bastante такая версия típica становится особенно популярна в начале 20 века для para lo que conocemos католических como el храмов, estilo особенно ruso, в pero al Польше она mismo была tiempo распространена. un ejemplo bastante Во внутреннем original убранстве de los храма также monumentos использованы символы religiosos модерна del arte в виде, ruso en el например, больших extranjero плоских y estilo раковин ruso de la для frontera de los омовения siglos en рук. general. Fue construida Знаковыми en el элементами также territorio de un являются parque крестовые ребристые своды, нервюры, пинакли, en la трилистники и colonia de los витражи, artistas которые de Darmstadt. использованы тоже в El эм, contexto декоре. de la arquitectura Фасад modernista de aquella храма colonia представляет явный artística образец стиля модерн fue algo благодаря exótico своей асимметрии, сочетанием y необработанных contrastaba и gladких con поверхностей, ese contexto inusual башенками и porque ahí шпицами, и с reinaba новой otro детализацией в слове estilo, камень как un материал, modernismo его muy текстура lacónico, и тонкая pero резьба. al mismo tiempo Интересно здесь influía вот de обратить alguna внимание на manera то, la что arquitectura неоготические и alemana неороманские modernista постройки Николая Бенуа строились на y creaba симметричной unos diálogos классицистической extraordinarios схеме con los objetos de épocas композиции. diferentes. А Леонтий Николаевич уже смело отходит от симметрии, Como regla, León Temmenoat tenía создавая que асимметричный adaptarse силуэт. al ambiente И это urbano уже вот y en este особенность caso модерна. creó И un основной объем proyecto здания alrededor del cual равновешен después ya четырехгранной surgió башне колокольни, увенчанной un граненым contexto куполом. urbanístico, pero se conservó este Фасад monumento облицован y твердо no колотым se гранитом perdió, entre otros, и sino завершен adquirió una щипцовым nueva фронтоном importancia с gracias таким a ese сложным contexto. Tuvo que силуэтом благодаря reaccionar al уступу contexto. с овальным Y барельефом León Temmenoat с escribió en su изображением Девы informe Марии. Для 1897, en творческого junio, наследия el Леонида general Николаевича Speransky Бенуа, мне кажется, me что это transmitió la один из orden de sus самых majestades del proyecto de una таких вот pequeña iglesia ярких en Darmstadt, примеров hablando también de su deseo именно de tener влияния una модерна. iglesia similar А a для la que se había Санкт-Петербурга в hecho en целом Hamburg это, un конечно, año тоже antes con mi такой proyecto. яркий El general образец Speransky me dio el классицизма bosquejo и de la градостроительного gran мастерства, поскольку princesa вписать тоже Isabel y por el arquitecto вот этот объект sultano в que no среду fue достаточно aprobado por было sus majestades, непростой задачей. por lo cual se transmitió este asunto a mí. Следующий пример у Es нас interesante que en la снова misma церковь, época но уже los mismos православная arquitectos церковь Святой Benoit y Марии Sultano Магдалины в presentaron Дармштадте, и proyectos на его para примере мы el поговорим о templo русском de la стиле corte en в Pedrebo, de San Pedro творчестве San Pablo, y fue Леонтия Николаевича Sultanov Бенуа. que triunfó. Это маленькая церковь. Y en С одной esta стороны, ocasión она de la que довольно estamos типичный hablando, triunfó Benoit. пример O sea, había того, что competencia. мы Benoit знаем как reconstruyó el русский стиль, proyecto de Sultanov но в то же y время это достаточно añadió оригинальный una образец fantasía con el estilo религиозных de памятников Vladimir del русского siglo искусства XII за границей и y русского стиля рубежа la веков versión в целом. nueva de Особенностью la здесь iglesia de является Bad то, что Homburg, она была построена на территории парка, que tenía como который base la позже был arquitectura de застроен Yaroslav архитектурным de los ансамблем siglos XVI Дармштадтской y колонии XVII. художников. Él И в mismo контексте destacó el último архитектуры, proyecto porque lo в общем-то, в consideraba целом el más архитектуры модерна, sencillo, которую aunque también застраивалась esta этой iglesia колонией tiene muchas художников, decoraciones bastante она complicadas воспринимается y как sobre такой todo экзотизм. adecuada a los gustos И occidentales. Y su opinión контрастирует с coincidió con необычным la своим opinión de la familia контекстом, real. Aquí поскольку tenemos там другое fotos. направление, Ah, совсем такое desgraciadamente лаконичное направление. И в то же olvidé время mencionar al она autor. Una невольно viene de la оказывает Wikipedia некоторое y otra влияние es на de, немецкую архитектуру del модерна рубежа веков и создает estudioso de este очень необычные conjunto пространственные que se llama взаимодействия, Grigorash, de диалоги с объектами 2010. очень разных эпох. То La есть, как composición правило, es все-таки sencilla, una ábsida en el espacio Леонтий interior, Николаевич должен был la вписываться в среду nave y существующую un городскую, а arco здесь получилось, что amplio он создал объект, вокруг которого y también позже dos arcos de coro y возникла el совершенно portal. новая Desde среда, fuera, новый la silueta градостроительный se ve otra контекст, vez но asimétrica при por el этом campanario en памятник el sur сохранился y un и porche не de dos aguas потерял, en el occidente. а наоборот приобрел
какое-то особое Es también значение благодаря вот этому inusual возникшему la контексту, в posición de котором tres так или иначе на него cúpulas, пришлось una реагировать. sobre el altar, otra sobre el Леонтий Николаевич campanario y Бенуа писал otra в en el своем centro. отчете о Todo esto работе. es В asimétrico. El 1897 porche году, se в apoya июне месяце, con генерал Спиранский передал мне columnas повеление их tipo величеств caracol. составить проект Ahí небольшой церкви для está Дармштадта, decorada con dos указав при pesas en этом la entrada que acordan la entrada. желание их величеств иметь церковь, El material наподобие заложенной principal осенью de la fachada es el 97 года в ladrillo высочайшем присутствии в y Гомбурге. está Подробный проект. ricamente decorada При этом la генерал iglesia, Спиранский передал мне эскиз, lo cual es составленный по típico para указаниям el великой estilo княгини ruso, Елизаветы Федоровны con инженером mayólica, Султановым, con не fragmentos de получившей, mayólica. однако, высочайшего одобрения, вследствие чего это Todos дело estos было прервано мною. materiales, las Интересно, mayólicas, что el ladrillo, примерно в то же самое время fue эти же архитекторы Бенуа и producido Султанов en представили Alemania, проекты для капитульного храма menos в los Петербурге, fragmentos de церковь mosaicos Петра и que Павла. se habían hecho en el И taller de тогда корпус Frohof en выбрал San Султанов. Petersburgo y И в ya этот los раз был traían избран Бенуа. Эта preparadas a ситуация конкуренции, Alemania. она все время Frohof fue возникает в un истории alumno всех этих de построек. Benoit y esposo de su Бенуа hija mayor. переработал проект Султанова, а Su также famoso добавил к нему taller de еще два mosaicos собственных эскиза. Фантазию на тему es Владимирской célebre архитектуры por muchas XII века obras и переработанный расширенный вариант y построенной раньше la más церкви в grande Гомбурге. Вот то, что es он el называет templo Гомбург, сейчас мы de знаем nuestro как Salvador Бад sobre la Хомбург, sangre derramada, ориентированный на en, ярославскую архитектуру XVI para cuya и construcción Leonte XVII веков. Benota también había Сам participado en un архитектор concurso, выделял pero no именно вот triunfó. последний проект, считая его Hubo самым, dos concursos, de с одной hecho, стороны, y простым, Parlan хотя fue el que построенная церковь и ganó el segundo достаточно concurso. обильно декорирована и, казалось бы, сложна, и наиболее En la iglesia de подходящим Darmstadt западным podemos вкусом. И hablar надо сказать, что его del мнение совпало estilo и с мнением individual царской con base семьи. del estilo Вот ruso здесь фотографии. por Я, к la сожалению, actitud забыла libre указать y la автора interpretación libre de фотографии. las Одна из técnicas de Википедий, вторая composición que le permite al arquitecto, conservando исследователя la pureza del estilo ruso, этого ансамбля Поль realizar Бельтраж. Фото 2010 este года. proyecto individual. Композиция церкви в целом проста. Внутреннее пространство одной Regresamos апсиды en, алтаря, en внутренний объем confusión четверика con el tema отделен del его широкой аркой, estilo в individual a которой las стоят dachas de две Petergov. поставленные одна над En другой el marco de арки nuestro хора и proyecto de входного residencia de портала. arte solamente se construyó una dacha, o Снаружи sea, una силуэт casa de здания campo, pero вновь hubo tres. асимметричен. La que Есть se около conserva первой es de наивы Mijail и y крыльца también с había двускатной dos, la крышей Villa на западе. María y Также Villa Olga, необычное размещение construidas трех un año иконок на antes. вытянутых барабанах. Одна над Aquí алтарем, hay другая un над error колокольней en и el fotograma, por третья над supuesto, del основным año 80, объемом, тоже асимметричная. 891 y Глубокое крыльцо 900. опирается на Las fotos son del плиткообразные archivo de los колонны. descendientes de Arca esta над familia. входом Las dachas no украшена se двумя conservaron. висящими гирьками En la, и en la arquitectura del основной modernismo, la funcionalidad, la utilidad материал fueron фасадов la это base кирпич ética и del estilo, обильный декор. Декор pero типичный en el для русского modernismo se стиля manifestó архитектурными ya деталями con mucha со intensidad y вставками aquí todavía майолики. estamos al final del siglo И XIX, pero ya все se вот эти manifiestan материалы, estas tendencias майолики, dentro del кирпич, все это racionalismo de Benoit было y surge el произведено principio и del заказано и proyecto поставлено desde непосредственно в dentro para Германии, afuera, кроме cuando primero se мозаичных proyecta el espacio interior y вставок, después el которые aspecto выполнялись exterior del мастерской edificio. Фролова в Петербурге Desgraciadamente, hoy и no tengo доставлялись уже в oportunidad de que Германию. veamos los Фролов planos был históricos также de estas учеником Леонтия dachas, Николаевича Бенуа и мужем pero его старшей дочери estudiándolas, Нины. yo tuve la Его sensación знаменитая de que este мозаичная principio, мастерская desde dentro para afuera, fue el que известно, se собственно, utilizó por множеством el autor. работ, Por tanto, самый большой из podemos которых decir que является храм las Спаса villas Богородицы, María y Olga в конкурсе nos на который muestran тоже este Леонтий Николаевич enfoque. Бенуа участвовал, но Sus не выиграл. volúmenes, Но даже si vemos el первое aspecto, место первого podrían ser конкурса не más было graciosos, реализовано, был объявлен pero второй este конкурс, principio и мы все desde знаем, dentro его para afuera выиграл no le уже permitía al архитектор Парлов. arquitecto sacrificar la И comodidad del espacio да, que se здесь вот estaba на formando Дармштадтской церкви мы можем опять para говорить о
las finuras del aspecto, todo estaba sometido al interés de la familia que vivía ahí. Y la composición también era muy importante y por extraño que pareciera, la idea principal fue la creación del eje. Cuando uno entraba desde el sur y por la ventana en el lado norte, pues, se podía ver el Golfo de Finlandia. Aquí en la foto vemos esta ventana enorme. Era una gran innovación arquitectónicas. Acababan de inventar estos cristales enormes y nadie podía incrustarlos todavía en un edificio de madera que tiene la tendencia de, digamos, respirar. Sin embargo, las tres dachas tenían estas ventanas cuadros y Benoit escribía en su diario que los invitados se asombraban mucho porque no entraba el aire en las ventanas. Con cualquier tiempo meteorológico se podía entrar y ver, por ejemplo, una tormenta del mar, pero no entraba el aire y los invitados creían que era una ventana abierta porque no conocían este tipo de cristal tan grande. Es, conozco solamente un ejemplo así más ya de los principios del siglo XX con esta ventana tan grande, pero esto ya fue mucho después. Dos dachas fueron construidas y nombradas por María y Olga Sapochnikova. María fue la esposa de Leonti y Olga fue la esposa de Alexander Meister, que trabajó junto con Benoit y las dos familias vivían casi como una familia en esas dachas. Leonti y Benoit escribe mucho sobre la creación de estas casas en su diario. В процессе их изучения у меня возникло ощущение, что именно вот этот принцип изнутри наружу, Y escribe que decidía hacer dos casas iguales, pero vis a vis. Así evitamos la necesidad de ver las cocinas los unos de los otros y la idea era emplazar las viviendas, los dormitorios y los cuartos de los niños para defenderlos de los vientos y para que haya mucho sol. Nuestro clima no es para esconderse del sol, pero aquí en ninguna parte del mundo van a ver una casa con tantos árboles, lo cual hace que haya humedad. Nuestras dachas son muy acogedoras, cómodas, espaciosas. La sala tiene un gran cristal en el marco que no se abría para que con vientos de norte y noreste podríamos estar cómodos y ver la tormenta del mar. La parte de abajo era tipo fajer y todos los detalles de madera no estaban pintadas, lo cual le dio un aspecto extranjero. También se reconstruyó la costa, se elevó un poco, lo cual nos protegió de las inundaciones grandes. Luego escribe sobre cómo les molestaban las inundaciones. Ahora ya no tenemos este problema porque tenemos una estructura especial en el Golfo que nos protege, pero en el siglo XIX fue un problema para construir las casas de campo en la costa. Y entonces la idea es construir postes para que el agua vaya y venga y se vaya otra vez. Y luego escribe, para el verano de 1891 nos mudamos, luego hubo adiciones en las dos casas y por tanto empezaron a verse ya distintas. Y hubo también diversidad por las condiciones naturales. El espacio era muy desnudo, sin contar varios abedules y alerces. Y después tuvimos que destruir estos árboles porque molestaban para ver el sol. Esta atención hacia ese sol también es el tema de la salud que interesaba mucho a Leonti y Benoit, pero incluso en el propio jardín los propietarios hicieron los mismos errores de todos los jardineros
cuando был, primero hay собственно, demasiadas ну, весь plantas y Ильи después жили estas plantas практически как tienen одна que на даче. И eliminarse. Леонтий Николаевич Hay описывает dos fotos подробно más свой con замысел un и detalle процесс inusual создания дач en la в arquitectura своем дневнике. de Ам, estas dachas, las viseras de cristal э, también para entrar, И dejar пишет, el что я решил sol y построить también es дачи el primer одинакового ejemplo en la плана, но historia de дизайнером. la То есть, сделав arquitectura de madera. полностью Nunca откатку, he перевернул visto в nada другую сторону. igual las Этим мы viseras de избежали cristal необходимости en видеть este кухни tipo друг de другу. finca. Вся идея En плана la заключалась foto в de том, чтобы izquierda, por расположить жилые primera комнаты vez, и, nos главное, fijamos детские en таким esto. образом, чтобы защитить Ahí их от las ветров niñas están и secando повернуть к los pelos солнцу, inclinados en заслоняться el от него, balcón y особенно в todo нашем esto se климате, не refleja следовало. en Да el и нигде в мире cristal вы de не la встретите, как visera. у нас, дач, густо Y засаженных cuando mi esposo y деревьями, yo не veíamos esta пропускающими foto, животворящего nos dimos луча cuenta de солнца, que era что порождает cristal тьму y и después сырость nos в pusimos помещениях. a mirar con Наши mucho дачи вышли detalle очень otras удачными, fotos y vimos que живописными de hecho eran las и viseras ко de всему cristal поместительными. y В гостиной debajo hay большая цельная зеркальная fragmentos que стекло, son вставлено vidrieras прямо в en las раму, которая не ventanas отворялась. Это было сделано para для того, ver чтобы при сильных los северных и reflejos северо-восточных ветрах multicolores можно de было luz del сидеть в sol тепле и en el любоваться interior. бушующим морем. Es Ну и bastante также típico условия столовых чистых para la окон. arquitectura de Верх las абсолютно в виде dachas y es фахверка. difícil Крыша saber гонтовая. quién fue su Все autor, деревянные детали не pero крашены, а a lo покрыты mejor оливой, también Leonti что Benoit придало дачам fue иностранный вид. innovador У aquí берега забили porque сваи trabajó круглой mucho con грунтом las и vidrieras развезли de по sus месту, подняв таким образом всю construcciones площадь на один аршин. góticas. Es Это interesante оберегало нас от ver el больших complejo наводнений. en general. Hicimos una reconstrucción Дальше он пишет о том, tridimensional как досаждали им наводнения. Сейчас этой проблемы уже нет para благодаря ver las дамбе, tres но dachas como estaban en una línea в cuando XIX había un веке это, espacio конечно, desnudo. было Ahora ya no se определенной проблемой vería tanto при porque los строительстве дач árboles на aquí самом ya son, берегу залива, ahí ya поэтому son все enormes, дачи в pero деревне Бобыльской имеют entonces era de otra четырехший manera. фундамент. Y Идея por в el том, otro что lado, por вода la как parte пришла, del так должна и Golfo, уйти. también se podía То есть ver не desde la задерживаясь под costa, зданиями. había puentes И дальше он пишет, что к лету para 91 que uno 1891 года pueda мы llegar переехали. hasta el Позже espacio произошли para nadar, дополнения и разные пристройки в обеих porque es дачах, muy poco чем и profundo el была Golfo, достигнута известная y разница в también них. para llegar en Кроме того, в lancha. силу A неодинакового veces tenemos расположения к Солнцу и inundaciones y a ветру veces el возникло agua está muy выходящее к baja, ансамблю por tanto интересное había разнообразие. estos puentes Несколько largos que голые лежат llegaban ольхи по mucho al берегам agua и двух-трех берез на бывшем огороде. y Все абсолютно Benoit нами. escribía Впоследствии que много le деревьев daban un пришлось toque снести, japonés al так как они paisaje. мешали Aquí друг nos другу, а interesa главное, стали заслонять нам солнце. Вот это внимание desde к el солнцу, это punto de тоже vista del тема enfoque здоровья, innovador de Benoit, которая, очевидно, el Леонтия hecho de Николаевича que aquí se manifiesta la беспокоила. idea Но del вот pueblo интересно, что даже jardín, в собственном саду el все равно tema владельцы de la не ciudad jardín, de la casa удержались jardín, и совершили те que же ошибки, está en sus что совершают notas. все садоводы, También parece когда importante сначала aquí porque слишком para las много dachas посадок, а потом rusas их приходится es más удалять. característico lo И alejado вот de еще cada две construcción, y aquí фотографии с tenemos еще tres такой dachas como un необычной деталью, complejo unido, которая lo cual es присутствовала también в nuevo, архитектуре этих дач, original para su стеклянные época. козырьки. Aquí tengo otra Это тоже vez для того, чтобы не заслонять солнце. И это los тоже años mal первый escritos, пример в por supuesto, истории se refiere al siglo деревянной XIX. архитектуры. Нигде я не встречала Entonces, аналогов, чтобы удачно con la построить, base были de вот las такие listas que стеклянные había козырьки. mencionado Причем al вот principio, на hice левой un фотографии мы esquema впервые на это обратили внимание. poniendo Ну, entre на las компьютере не очень tradiciones хорошо y las видно, но innovaciones девочки сушат las волосы, fotos de los значит, proyectos que наклонившись с hemos балкона, visto и это все отражается в стекле над козырьком. И вот именно благодаря этому y мы с poner мужем, las рассматривая эту líneas фотографию, entre estas сказали, fotos ой, y так las они же стеклянные, ну надо же. direcciones y los Потом стали estilos. рассматривать внимательно Es другие фотографии и bastante увидели, что simple, действительно козырьки стеклянные. solamente una И flecha под o dos ними en el caso de las dachas, расстекловки витражные с y en el caso de las орнаментом innovaciones tenemos una под red окнах entera, для того, чтобы получить bien difícil de разноцветные солнечные evaluar, блики pero в es интерьере. obvio Это тоже que en такой, ну cada это достаточно oportunidad Leonte y Benoit традиционный incluía en дачный cada прием. trabajo Сказать, кто его algunas первым применил, innovaciones наверное, arquitectónicas, сложно, но lo cual se ve muy bien en el не esquema исключено, что presentado. Леонтий Николаевич и тут проявился как новатор, поскольку с витражами он в своих готических постройках активно работал.
Y Интересно en посмотреть, cuanto как a algo работает en этот concreto, ансамбль casi en целиком. todas las Для этого мы construcciones tenemos сделали una o varias реконструкцию innovaciones. En el caso в de la трехмерном obra de Leonti Benoit, редакторе y como les he prometido, для того, aquí чтобы tengo las увидеть fuentes principales que utilicé para передачи, preparar как они esta стояли по charla. линию. Когда местность была пустынной, это было хорошо видно. Сейчас это было бы Y уже не quiero так заметно, потому agradecer что por деревья вокруг ayudarme выросли, en действительно сильно dominar заслоняют el солнце. patrimonio, Но тогда, este тогда tema, было a по-другому. mi И с другой tío crítico стороны, del arte, со стороны Rolo, залива, que todavía можно en было тоже видеть 2006 этот ансамбль, insistió потому что en с que yo берега в воду participara en un выходили длинные congreso мостки. in- Их назначение interviniendo было, sobre el собственно, tema del длиной paisajismo мелководья en la obra de добраться Leonti до Benoit, Копаи и y иметь utilicé возможность también el причалить на artículo de лодке, aquel потому что к берегу congreso, на лодке часто бывает не подплыть, потому что y иногда у todavía нас estoy наводнение, а иногда у continuando нас наоборот мелководье. la Поэтому investigación de мостки este очень tema. длинные Para по despedirnos, vamos a ver a Leonte Benoit уходили. О rodeado них de Александр parientes y Николаевич Бенуа amigos писал в en своих el porche de воспоминаниях, la что dacha de Mikhail вот эти Benoit, длинные bajo aquella мостки ventana придавали enorme что-то de cristal. японское пейзажу. Но нас тут интересует, конечно, с точки зрения э, инновационных подходов Леонтия Николаевича Que Бенуа, espero то, что здесь reconstruir como прослеживается resultado de идея nuestro поселка сада. Вот proyecto тема Residencia городов de садов, Arte de la Universidad тема de San Petersburgo. домов Todavía es садов, difícil decirlo cómo которая se va a звучит realizar, в pero его creo записках. firmemente en que Здесь va a кажется realizarse. тоже Muchas gracias por su актуальной, atención. потому что для русских дач Si tienen более preguntas, характерна обособленность perdón. каждой постройки, а Muchas здесь мы gracias, видим Evgenia, три por la дачи charla. Fue muy как единый interesante. ансамбль, и это достаточно тоже Estuvo al новое mismo и tiempo оригинальное решение viendo для своего muchas времени. cosas, Да, здесь опять же у меня, к pero fue сожалению, interesantísimo. Conocí неправильные tantas годы cosas nuevas поставлены. y 1891 год, todavía 1892 voy год. a ver estos edificios con un nuevo punto de И vista. на основе того перечня, который был в начале Me alegra презентации, я mucho решила haberme закрепить enterado de схему, esta charla porque me разместив da между mucho традициями и material инновациями para а, reflexionar y voy a seguir el фотографии тех proceso de la объектов, которые мы с recuperación de вами las dachas. рассмотрели, Muchas и gracias, muchas соединить их gracias. с Todo lo теми que está sucediendo lo publico en el canal de Telegram, направлениями en работы, el к которым WK их можно menos. отнести. Es Ну, с más, традиционными más fácil hacerlo en направлениями все Telegram, просто. Одна pero инопланетная, en две ambas стрелочки в случае с redes дачами. aparecen А las вот с точки noticias. зрения En включения Telegram, ¿cómo se инноваций в llama el эту canal? работу, Art мы видим, что Benoit здесь такое es el переплетение, canal что, в del общем-то, Telegram. очень Ahora voy a suscribirme. сложно даже Muchas в нем gracias уже por la разобраться, charla. Hasta la но próxima. Hasta la очевидно, próxima. что Gracias. при каждой возможности Леонтий Николаевич в свою работу включал какие-то современные его Bueno, vamos a ir новации архитектурной деятельности, concluyendo. что очень наглядно видно на представленной схеме. Teníamos una А persona en la ну, sala de о том, espera y что где nadie lo конкретно dejó встречается, entrar. в общем-то, можно сказать, что Esta почти во persona всех acaba постройках те или иные de entrar porque новации, а seguidamente чаще voy, несколько одновременно, voy мы comprobando si alguien обнаруживаем в está en la работе sala. Леонтия Bueno, Николаевича se Бенуа. puede verlo Вот, как я grabado. обещала, показываю основные источники, которыми я пользовалась Y для ahora подготовки yo этой no puedo лекции. encontrar este canal en el Вот, Telegram. и за помощь A в lo mejor освоении наследия está en dos семьи palabras. Бенуа я хочу выразить особую благодарность моему дяде, искусствоведу No Владимиру es Александровичу una sola Соколову, palabra. Voy a который abrir otra vez el еще código. в 2006 году Vamos a intentar otra настоял на том, vez. чтобы я впервые El приняла código sí участие que в funciona. конференции и Tiene que сделала funcionar. доклад о а, ландшафтных тенденциях в творчестве Леонтия Николаевича Бенуа, статью, по Vamos a ver. которому я использовала и здесь тоже. Она вошла в сборник тогда конференции. Вот. Ahora sí que lo tengo. И, Muchas собственно, gracias. продолжаю эту тему Adiós. так или иначе исследовать. Nos vemos en Вот. el На Telegram прощание entonces. посмотрим на Леонтия Николаевича Adiós. в окружении родственников и друзей на Muchas крыльце gracias. дачи Adiós. Михаила Николаевича Бенуа. Chao, chao. Вот тем самым